Сегодня в Харькове говорили о децентрализации, сегодня в студии будем говорить об этом и мы. Мои гости Вайдис Аугунас, депутат Вильнюсского реги... регионально... регионального совета Литва. И Ростислав Томинчук, координатор группы транскордонного и межрегионального сотрудничества «Платформы громадянского суспильства». Это как? Русские. Это один из трех органов, которые созданы для имплементации договора об ассоциации. Договора об ассоциации Украина ЕС. Да. Я вас приветствую в нашей студии. Сегодня достаточно такое серьезное мероприятие было. В Харькове говорили о децентрализации. Вы знаете, готовясь к эфиру, я нашла, что очень много мифов вокруг самого этого понятия. И в первую очередь это касается того, что очень многие ставят знак равенства. Обыватели, они говорят говорю о специалистах. Децентрализация и федерализация. По-моему, это разные вещи. Да, это абсолютно разные вещи, но в связи с тем, что не проводилась работа информационная с людьми, и люди обычно в своей обыденной жизни, они не замысливаются над такими терминами, которые им не встречаются каждый день, потому это нормально, что они могут делать вот такие ошибки, если можно так сказать, и путать вещи, которые совсем разные. Децентрализация ⁇ это в первую очередь идет разговор о том, чтобы вот те местные органы самоуправления, которые созданы, которые люди выбирают на местах, чтобы им дать полномочия принимать решения и решать все вопросы, которые можно решить на месте, не делегируя их в Киев, в столицу. И также оставить на местном уровне часть налогов для того, чтобы можно было... Эти вот полномочия, которые передаются органам местного самоуправления, за какие-то деньги решать. Вот это и суть децентрализации. Максимальное количество вопросов решать на месте, а не обращаться в столицу и потом в столицу обращаться обращать обратно там, на регион, на район, на село. Вы знаете, что касается относительно налогов, опять же, существуют очень разные предложения, они исходят чаще всего на местах. Одни предлагают им 50%, 60%. Я читала даже все 100% налогов. Как решаются эти вопросы? Ну, невозможно, ведь есть же статьи, которые должны обеспечиваться налогами. Это и пенсии, безусловно, это и многие другие социальные вот такие расходы и невозможно э, оставлять все на местах э, скажите пожалуйста э, вайдас э, вот литовская модель э, она применима в украине ну вы знаете я думаю что нет оптимальной модели которую можно создать я стороны понимаю, что нельзя положить, проецировать да, вот так 100 да, да, процентов конечно определенные элементы они они которые присущи литовскому моделью, я думаю, можно использовать в Украине. Вы очень правильно подметили, что все хотели бы получить сто процентов, увы, это невозможно. И разные, разные значит, организации, они просто разные ветви власти, они, они избирают, ну, они уж пытаются найти компромисс. В частности, в Литве, скажем, те самоуправления, которые не такие богатые, они получают там, 100% от из, из этих налогов физических лиц. Вильнюс, столица наша, которую вот, я сегодня говорил во время презентации, есть фактически банкрот и уже не может одолжить денег у банков а, Вильнюс получает около 50 хотя хотелось бы хотелось и, и, и больше да, да, да ну особенно в да. такой ситуации mm -hmm. так что so, в принципе я говорю есть, есть определенные элементы вот тоже сегодня но ну, мне кажется это очень очень важно а, ни, в прошлом году а, наше правительство внедрило такую норму, что все социальные выплаты выплачиваются через местное самоуправление. И, вы знаете, очень сильно упал, а, скажем, ну спрос на эти пособия, потому что когда государство платит, значит пособие, тогда есть такая возможность обмануть, может быть, получить там... То есть э тяжелее контролировать, деньги. Да? тени, mm -hmm. да, и в то же самое притворяться, что ты не работаешь, mm -hmm. да. Ну, вот, когда тебе выдает эти деньги человек, который лично знает тебя и твою семью, это автоматически, значит, помогает экономить средства. Так mm -hmm. что это один из вариантов. Ростислав, вот я посмотрела, подобные семинары, они проходили уже, по-моему, в Одессе они были, да, в, в нескольких, в Запорожье, по-моему, тоже были. Вот реакция, вот эти обсуждения, делают в том, что мы ведь о децентрализации говорим очень долго. Да, подтолкнуло вот так вот обратить на это серьезное внимание. Это события прошлого года, ну, которые начались в ноябре 2013. И то, что происходит сегодня, да, это и мирные договоренности, в рамках которых тоже акцентируется именно децентрализация особых областей, скажем так. Но тем не менее, вот вы общаясь и в других областях. Общие видения или все-таки есть разница? Да? Как видит децентрализацию Одесса, как видит децентрализацию Харьков, или как видят Запорожье, например? На самом деле, что для нас было приятно, потому что мы действительно проехали все южные регионы, если можно так сказать, в том, в том числе и Вот так сейчас движемся. Движемся на север, Харьков, завтра будет Полтава. То есть и на районном уровне, и на областном уровне, и на сельском уровне. На самом деле и депутаты, и сотрудники администрации не готовы к этому. И те вот э, дискуссии по поводу готовы. Этого... Готовы. готовы, на самом деле готовы, и они хотели бы понимать вот инструменты, как так сделать, чтобы мы чтобы все от этого выиграли, чтобы действительно она дала эта реформа результат, а не была просто там очередной реформой, неудавшейся, как это было раньше, например, реформой да, здравоохранения. Да, заговорили и все, и все. Потому что у нас Вот сейчас тот, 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 тот момент, тот этап, когда вот те люди на местах, они настроены что-то менять. Настроены менять, настроены это обдумывать, искать лучшие модели, искать, как это оптимизировать, потому очень важно не утратить этот момент, и действительно сделать так, чтобы эта реформа достигла своего конца. Э, на самом деле это не новая реформа. И, да. и, и, она, и, и она просто... Мы не первые открыватели. Да, и, по нету, и нету связи да. прямой связи с событиями прошлого года, там ни с Майданом, ни Бессу с войной, я войной сейчас. Я сказала, что э, подтолкнуло, да, да, подтолкнуло. Да, подтолкнуло, и так получилось, да, то есть, да. Как бы, что вопрос по поводу федерализации, например, который навязывает Россия, он сейчас стал дискутироваться вместе с децентрализацией, хотя это разные две темы. В чем суть этой темы децентрализации и почему она не была сделана раньше? Дело в том, что у нас есть и местные депутаты, например, там на сельском уровне, например, на городском уровне, например, на районном и на областном уровне. У нас есть модель администрации, которые назначается президентом. И у нас вот эта модель местного самоуправления, она не запущена на 100%, как она должна была быть, потому она не работает, не дает эффекта. То есть люди выбирают депутатов, например, городского совета или, скажем, областного совета. Эти депутаты обирают своего главу. Есть глава областного совета, mm -hmm. и в Харькове тоже есть. Но для того, чтобы... Эти люди, которых обрали, выбрали во время выборов, могли нормально исполнять свои обязанности, то есть которые нет исполнительного они давали нет исполкома, органа, да? угу. а есть администрация, которая назначается президентом и которая не всегда хочет делать то, что рассказывают ей местные депутаты, которых выбрала эта область. И потому получается Конечно, всегда равнение на президент и на институт президента это политический по... да, по... да. инструмент и потому вот эта угу. роль функция децентрализации и, и почему сейчас решили ее закончить для того, чтобы уже не было вот этого политического э, такого подмены понятий и чтобы действительно депутаты местного уровня, которые избираются на местах, как говорил мой коллега, то есть ты же знаешь, каждый знает своего депутата. Не всех же знаю, кто там сидит в Киеве, чтобы они брали ответственность на себя и могли сделать то, что они хотят. Могли свои программы избирательные донести людям и сказать, да, мы сделали. Почему сделали? Потому что мы создали исполком, потому что у нас были налоги, которыми мы распоряжались на месте, и у нас были возможности реализовать то, что мы говорили, а не то, что говорил президент. Не всегда бывает так, что местные депутаты с той же партии, например, как с президентом. Ну, да, И да. потому У нас вообще... да, ад, администрация, областная, администрация областная пользуется деньгами бюджетными, которые пришли с Киева. А откуда они взялись в Киеве? Они взялись в той же области. То есть сначала mm -hmm. деньги с области идут в Киев, потом в Киеве распределяются и возвращаются да, обратно да. в область. Суть децентрализации в том, что не отправлять деньги в центр на Киев, а оставлять максимальное количество этой денег для того, чтобы вопросы, которые можно решить на месте, mm -hmm. решать их на месте без Киева. Все равно людям и депутатам на месте лучше знать на что тратить деньги, чем Безусловно. Но вы знаете, вот здесь ну, я очень прагматично к этим вещам подхожу. Ну, Во-первых, потому что я журналист. Во-вторых, наверное, потому что я украинка. Да? Хочется, як на згим, то по надкусю. И хочется вот таких каких-то вещей ну, потрогать. Вот это децентрализация. Но что это даст, это, во-первых, людям, пересечным громадянам, да? И во-вторых, а как люди это будут контролировать? Вот дело в том, что мне кажется, когда мы говорим о децентрализации, то все-таки эта инициатива должна быть снизу. Верх никогда не захочет делиться деньгами. Ну, у меня складывается такое впечатление. То есть это инициатива снизу, который, люди, которые вынудят верхи прислушиваться и принимать конкретные решения. А как снизу как громада может это контролировать? И это, наверное, вам вопрос: сколько у вас времени заняла эта реформа? И вот как вот это перераспределение денег, вот то, что вы оставляете, как это контролируется громадой? и контролируется ли? Ну, я скажу так: нету, да. опять, когда реформа начинается, никогда не кончается. То есть мы в процессе постоянного реформирования. Да, да. Это как и... обучение. Когда ты остановился и сказал. Zal, что курс, все уже да, супер да, тогда да, тогда да. уже плохо тогда что -то, да так <laughs> да, в принципе ну скажем я как политик я представляю партию Союз отечества это правая партия ну правый центр и она самых главных, как христианский Демократ, одна из самых главных норм у нас это субсидиарность. Да? И мы пытаемся вот ее внедрять везде, то есть, в том числе и партии. Скажем, у нас единственная большая партия в Литве, где голова партии избирается прямым голосованием всех членов партии. Mm -hmm. то есть, вот, и разные партии видят значит, эту, этот, эту субсидиарность, ну, может быть, по-другому. Сколько времени это заняло? Мы начали с 1994 -го года. Сейчас уже, наверное, прошли три или четыре этапа реформы. И, как я сказал, они не закончились. Mm -hmm. То есть, в принципе, это достаточно интересный, интересный процесс. Но самое главное, что люди сейчас становятся гораздо более активными. Как вы сказали, люди снизу, но я не вижу такого, что ну, там... А, значит, люди снизу сражаются с теми, которые сидят наверху и не позволяют. Просто uh, у нас, uh, постсоветских людей, uh, очень часто uh, просто врождены. И... Есть такое такое чувство что давайте ничего не делать давайте yeah. кто-нибудь приедет mm -hmm. и сделает за mm -hmm. нас там москва брюссель там или, или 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 киев то есть в принципе сейчас у нас родилась и уже я я бы сказал уже повзрослела вот эта генерация людей которые они уже видят что они могут сделать сначала ты, ты смотришь очень да, да очень смотришь mm -hmm. маленькие вещи там самоуправление в школах Потом ты идешь у себя там дома, у нас очень популярно, я не знаю, у вас есть или нет, есть такая акция «Даром делаем», mm -hmm. такой своеобразный субботник, где люди там чистят uh, леса и, и, и другие места. Mm -hmm. Потом смотришь, ага, машины слишком быстро едут, да, надо поставить там какой-нибудь uh, лежачего полицейского или еще чего-то ограничить скорость, да, то есть в принципе вот такие вещи, они, они а, с каждым годом все больше и больше этих активных людей, и этот просто поднимается на уровень выше и выше. То есть граждане что-то предлагают, да, и, именно, и именно. руководители, да. депутаты это слышат да, и принимают. Ну есть еще у них интересный, думаю, Вадя сможет рассказать, интересная институция, это такие старосты, которые избранные, то есть их выбирают, насколько я понимаю, там на территории какой-то улицы. И они могут интересы определенной улицы, есть инструмент, что они могут приходить там в ворсовет. Их там выслушивают, они официально могут подавать какие-то предложения, какие-то петиции, какие-то протесты, там что то не согласны. Ну, у нас, кстати, в Гурсовете тоже, помните, может быть, если мониторили новости, был скандал, когда активистов не пускали, но потом в конце концов договорились, причем там до драки доходило. Не потом. пускали ну, вообще Не пускали в на раду. заседание сессии Харьковского городского совета. Да, причем там, есть... среди тех, кого не пускали, был и депутат. Скорочка депутатская поэтому да у нас достаточно такая живая интересная а, жизнь интересно, Можно если представляет людей да, Можно и не рассказывать очень долго жизнь. но тем не менее положительный момент есть договорились и активисты там уже ходят и имеют право во всяком случае задавать вопросы получать как бы, информацию что называется из первых рук но все-таки ростислав я хотела бы вернуться к этому вопросу вот вы работая в этом направлении вот вот в этой платформе, в форме гражданского общества вы ощущаете что все-таки власть наверху самая самый высокий уровень, скажем так, готовы воспринимать вот эту децентрализацию, так как этого хотят на местах и так как это видят на местах. Или все-таки у нас будут, потому что я, я снова, и вы об этом говорили, но это ведь не год и не два об этом говорим и ни одно правительство, да, ни при одном президенте вот таких больших шагов широких шагов не было сделано. Это многогранный вопрос. На самом деле, с одной стороны, нужно понимать, что это дорога там, с разным движением, не только с односторонним. И э, нужно понимать также, что э, часто бывает, что власть в столице, центральная, думает, что на местах все знают и они все сделают. Также те, что люди на местах находятся, они думают, в Киеве все знают, и они все сделают. Часто бывает так, что думают очень много людей, даже служащих и депутатов, что за нас что-то решили, и теперь хотят нам что-то уже дать готовое. Mm -hmm. На самом деле, вот это один из самых больших мифов, который говорит о том, что нигде ничего не решено, и никто ничего не знает. Потому это, это например, реформа децентрализации, это одна из реформ, где важно участие всех инстанций и общественного сектора и депутатов местных советов, и сельских э, сельских глав, и, и депутатов сельских рад, и, и городских депутатов, и работников администрации и районного уровня и областного, то есть все институции, ну и также, конечно, профильные министерства по региональному развитию и, и вице-премьер по региональному и депутаты э, парламента. То есть только только общим вот таким движением можно будет этого достичь. И важный момент в этом, насколько ну, мы сейчас занимаемся этим вопросом децентрализации, и мы видим, что нет решенного конкретного чьего-то чьего сценария. То есть на самом деле действительно решили все и политики на верхах и на местах попробовать сдвинуть с места этот камень и, и запустить его как, как инструмент как механизм, который будет сам работать. И давать ответы каждому там за свои труды. То есть мы не наблюдали вот за с предыдущего года, что там что-то было как-то. Кем-то уже подготовлено mm. или, или ну предвидена. вот я это и хочу уточнить на законодательном уровне вот можно уже сказать сделано первое второе третье там приняты вот такие законы или хотя бы проекты внесены в Верховную Раду Украины Да, первый этап законодательного mm. он сейчас уже сделан запущены вот ряд законодательных актов и по административно-территориальному устрою, и вот по передаче полномочий и даже вот с нового года возможно Чуть-чуть рано это сделали, но уже сделали, то есть они предложили изменение вот этой процентной ставки по налогам для местных советов. То есть mm -hmm. это лучше было, как эксперты говорят, и мы прислушаемся к этому, лучше бы это было где-то сделать ближе к лету, но сделали, так сделали. То есть можно дальше это планировать, вот, изменение вот налогов, которые раньше давали в Киеве, которые mm -hmm. теперь остаются на местах. Один из важных моментов этой реформы это непосредственно изменение... Формирование новой такой единицы ⁇ это территориальные объединения. Да, это вот согласно административной территории. Да, это, это очень важный момент, потому да, что децентрализацию да. следует рассматривать в нескольких плоскостях. Отдельно есть плюсы и минусы для городов, больших таких, как Карьков, для областных центров. Отдельно нужно рассматривать плюсы и минусы в формате децентрализации от сел. Потому что сейчас максимальное внимание надается именно вот этой части районов и сел. Почему? Потому что та система сел, которая существует сейчас в Украине, она не способна себя прокормить, она не способна себя перезапустить. Люди продолжают уезжать в сел в области, люди из угу. областей продолжают уезжать в Киев. Эту модель децентрализации поменять, чтобы не было одна сильная столица, которая экономически развивается, а 25 городов слабые. ну что один из моментов децентрализации это сделать все 25 городов, по крайней мере, областные центры сильными городами. Для того, чтобы люди не мигрировали там, где они жили, там, где они родились, там, там чтобы они и учились, там, чтобы они и работали и развивали свой город, свою общину, свою территорию, свой регион, и таким образом формировали конкурентное такое развитие в разных регионах. Вы знаете, это замечательно, но мне кажется, опять же, сделать так, чтобы люди не мигрировали, не получится, что найдется какая-то горячая голова и сделает это в приказном порядке, да, там, ну, как срок оседлости. Вот вы должны после окончания вуза отработать там 5, 10, 15 лет в родном городе и только потом уже... Я думаю, в Беларуси это сторону. есть. Но... <laughs> да, Открытый да, рынок, да. Он, он сам влияет на эти все проекты. Процессы. Ну перегибы ведь всегда встречаются, да, и к сожалению у вас такого не было или у вас э, не было вообще вот такой административной территориальной реформы. Понимаешь, понимаешь, это а -а -а. наша наша система, мы маленькая страна, наша система не является столь маленькая гордая. Ну это каждая страна пытается быть гордой, конечно. Я говорю, что что как небольшая страна у нас система достаточно Простая, и mm -hmm. мы пытаемся ее содержать такой. Чем больше уровней, значит, включается, тем, тем сложнее все урегулировать. Насчет иммиграции абсолютно правы. Вильнюс притягивает людей со всей Литвы. Как бы больше, из, из, маленьких городов тоже вот, значит, приезжает в города побольше. Ну и вообще самая большая, конечно, тенденция это отъезд людей на заработки в Великобританию, Ирландию, Соединенные на штаты. Да? Это как и во всех странах. Mm -hmm. Другой вопрос, что самоуправление, она должна на своем уровне думать вперед. Думает вперед и видеть, что если это село уменьшается, да, так уже смотреть, что инфраструктуру не сделать такую, чтобы нельзя было ее содержать, чтобы не стало слишком дорого для других людей, чтобы структура управления не была слишком, слишком громоздкой для, для, для тех людей, которые остались. То есть, в принципе, надо быть очень, очень активным и, и проактивным, а не, а не реактивным. Да, то есть, в принципе, вот так и что. Mm -hmm. И все-таки, мне кажется, вот административная территориальная часть вот этой реформы, она достаточно такая непростая. Да, вот, ну, во всяком случае, я помню еще, мы начинали изучать административно-территориальную реформу Романа Бессмертного, да, это лет 10, как минимум, 2006, было назад. Да. да, да. Да, вот, получается, уже 9, 9 лет. И это все ничем не закончилось. Вот это административно-территориальная реформа, она э, не может вызвать э, ну, скажем так, э, ну, такие опасения, недовольства ну, на местах? Люб, ну, понимаете, любая реформа, она всегда на первом этапе вызывает недовольство. Как для политики, э, как для власти, которая инициирует любая реформа, лучше ничего не делать и сказать mm -hmm. там, что предыдущие были плохие, чем что-то сделать, а вдруг не получится. Да, вот это для политики, а вдруг не получится, оно всегда вот такое камень преткновения делать что-то менять или не менять пускай вот так будет как как да, потому э, если говорить по поводу э, децентрализации но политику грех не знать да одна из дефиниций да. политики да это способы достижения цели если ты политик ты знаешь как и, и а для тех людей кто ну... на местах это конечно в первую очередь для сельских глав для них это непростой вопрос потому что и они, вот, да, они да, понимают да, да. что что есть села Побогаче есть села побольше, есть села поубыточнее, но те, кто сельские главы, которые смотрят реально на бюджет свой, на, на на свою казну села, они понимают, что в данной ситуации они не выживают как как село, как община. Они не могут дать качественное образование, они не могут дать качественную медицину, они не могут дать свежий хлеб, продукты, какое-то развлечение для людей, они не могут даже сделать так, чтобы те люди, которые рождаются в селе, оставались хотя бы на территории mm -hmm. района. И это это очень грустная тенденция в Украине, при том, что большое количество сел в Украине такие вымирает, и, и это правда. То есть нужно как-то менять этот формат, потому что мы уже пришли к той к той, к той линии безвозвратности, когда уже нельзя подождать еще чуть-чуть. На самом деле нужно предлагать селам какую-то новую модель как им сохранить общины, как им сохранить вот эти села и как сделать так, чтобы предложить им какой-то интересный или новый формат развития. Поэтому и придумали, что во всем мире, мы сейчас берем пример с Польши, где эффективно работают вот эти территориальные громады, и, дело, и речь идет о том, что будет проходить и объединение. Образно 5-10 сел будут объединены в одну территориальную громаду. То бишь в результате... Будет только одна, один сельский совет, будет только один, образно, глава вот этой территориальной громады. Села останутся с теми же названиями, с теми же, образно, адресами. Вот все, как у них было, так и будет. Но они не должны будут содержать вот эту администрацию села, там, бухгалтера, кассира, вы знаете, и ну так это, это, это все понятно, да, но опять же, почему я говорю о недовольстве? Будет одна ссылочная рада на несколько сел, было их пять, условно говоря, стала одна. Да? И теперь там на лошадях, кто как может, пешком по буеракам, по оврагам, нужно будет идти в сельсовет за справкой. Вот я об этом, о вот таких для этого, вот вещах вот, вот для этого будет создана новая, новая должность, это староста который будет в каждом селе, в функции которого будет входить выдача справок про о рождении, выдача uh -huh. справок о смерти, выдача справок о том, кто где живет, где какой дом, где чей участок, для того, чтобы не ездить за 20 километров вот в этот центр территориальной громады. Территориальные громады будут формироваться так, что приблизительно от дальней точки до центра будет не больше 20 километров, и на расстоянии вот этой от дальнего села до центрального должна быть хорошая дорога заасфальтирована. если ее не будет тогда это село будет будет присоединяться слабое село будет присоединяться там, к другому сильному селу где есть дорога то бишь вопрос инфраструктуры будет один из приоритетов а вот если не да, будет да, не да, там не да. там Тогда, когда создается территориальная громада, предусматривается ряд дотаций из государственного бюджета, из фонда регионального развития, который сейчас наполняется наполовину от Украины, наполовину от Европейского Союза. Потом будет сейчас и существовать система вот таких вот дотаций и помощи тем селам, которые начнут вот объединяться в территориальную громаду для инфраструктурных проектов, для школ, для того, чтобы попробовать их вытащить, те, которые слабые, то есть будут датировать даже их бюджеты. И, конечно, огромнейший плюс, то есть все села, которые объединятся в территориальные громады, они будут иметь статус города областного значения и будут иметь прямые соотношения с бюджетом. То есть им не нужно будет вот по всей этой цепочке общаться по поводу бюджетирования, будет прямую иметь связь ну, с казной, с казначейством. Увы. Времени у нас уже нет, но у меня еще масса вопросов, потому, потому что, мне кажется, это тема такая, которая будет просто ломать привычные устоявшиеся традиции. Да? Мы И, ну, Да, да. И нужно сначала осознать это в теории, а потом уже, наверное, можно будет воспринимать эту практику. Я надеюсь, что мы еще с вами когда-нибудь встретимся. Я надеюсь, это ваш не последний визит в Харьков. И с Ростиславом тем более встретимся. Уж во всяком случае, это Украина. да? Вайдас Аугу, у нас депутат Вильнюсской региональной рады Литва и Ростислав Таменчук, координатор группы транскордонного и межрегионального сотрудничества платформы гражданского общества договора об ассоциации Украины и ЕС. Были гостями программы «Отражение». Я Елена Бараник. Всего хорошего. Увидимся в следующий раз.